Здравствуйте, дорогие друзья! Делаем ремонт в доме. Тут у нас печка обыкновенная дровяная. Вот она в этой комнате. А это вот стеночка, вот так выпирает, как камином. Решили мы сделать фальш-камин. Сначала вот покрасим водоносной краской беленькой, но потом что-то задекорируем. Будем дальше показывать видео, как оно получится у нас. Ну, потому что надо что-то украсить комнату. Все, продолжаем видео.